Серова Полина, мне 6 лет. Я прочитаю стихотворение. Мой прадед сражался на страшной войне. Мой прадед сражался на страшной войне. Наверное, он помечтал обо мне. Мол, доля солдата страну защитить. Ведь внукам и правнукам хочется жить. Негоже детишкам родиться в плену. Врагам мы уступим родную страну. И смело шагая в решительный бой. Совсем не боялся прадедушка мой. Он верил, хоть пули свистят у виска. Победа за нами, победа близка. И прав оказался отважный герой. Его фотографии рядом со мной. Спасибо, дедуля, шепчу я ему, за то, что не отдал меня никому.